Как бы это ни звучало, но мне нравится ковыряться в носу, паукать, быть в соплях. Единственный человек, который получает за эти деньги. Мы можем пойти на операцию вслепую, поэтому для всех нужна эндоскопия носоглотки. Что будет, если без показаний удалить? Я так понимаю, этим врачи просто не занимаются, да? Не, некоторые занимаются. Если удалить без показаний аденоиды, что изменится? Ровным счетом ничего. Где находится иммунитет? Ребенок не должен дышать ртом, он должен дышать носом. А взрослые? Взрослых тоже это касается. Пришел пациент, у меня храп, вы ему какой-то комплекс делаете, потом к сомнологу. Он делает комплекс или как? Начинаешь задавать наводящие вопросы. Не употребляете ли вы что-то, либо там, как-то завуалированно заходишь к этому. Глаукому уже лечили раньше травкой. Открываем, подносим, нюхаем в течение 10-20 секунд. Топ-5 страхов ваших пациентов перед операцией. Если круглый год ходить в шапке, можно заработать уши. Сколько зарабатываешь? 150 делаешь в месяц? Всем привет! Мы приветствуем вас на канале о честной медицине. Сегодня мы вместе с вами узнаем, можно ли навсегда избавиться от храпа, как вернуть себе свободное носовое дыхание, зачем и, главное, когда надо удалять гланды и как вернуть себе обоняние после ковид. Помогать нам разобраться в этом сложном вопросе будет врач-оториноларинголог Гасанов Марат Русланович. Дорогие зрители, для вашего удобства мы сделали тайм-код, поэтому интересующий вас вопрос можно найти именно там, перейти к нему и посмотреть именно то, что вам интересно. Марат Русланович, к вам первый вопрос. Вообще, с какими жалобами можно пойти к лор-врачу? Тут все просто. Первая жалоба – это затрудненное носовое дыхание. У детей это частое выделение из носа. Может быть храп по ночам. Потом идут частые боли в горле или там периодические боли в горле. Сухость во рту у людей, которые занимаются, у которых профессия связана с голосовой нагрузкой. Боль в ушах, снижение остроты слуха. Снижением остроты слуха занимаются иногда врачи-сурдологи, когда обычный лор-врач, который сидит на первичном звене, не способен помочь своими силами. Мы направляем к врачам-сурдологам. Мы подробно сейчас, наверное, остановимся на каждой причине. В общем, вы сказали, но у меня сейчас следующий вопрос связан с названием вашей профессии. На сайте нередко можно встретить в подписи, что врач-оториноларинголог, либо врач-оториноларинголог, хирург. В чем разница обычного и хирурга? Тут все просто. Все вытекает из названия. Врач-оториноларинголог – это врач, общее понятие. Врач-оториноларинголог-хирург – это тот врач, который занимается именно хирургией. То есть он знает всю консервативную методику, всю методику консервативного лечения, но в плюс еще занимается хирургией. А врач-оториноларинголог, который сидит на амбулаторном приеме, он занимается только амбулаторным ведением пациентов, то есть назначение каких-то процедур, физиопроцедур, назначение каких-то лекарственных, лечебных, либо профилактических мероприятий. И плюс там осмотр пациентов. Также врач-оториноларинголог доводит пациента после проведенного хирургического лечения. Хирург. То есть оперирует лор-хирург, а врач-оториноларинголог амбулаторный, он доводит этих пациентов. Чаще так и бывает. Мы выписываем пациентов из стационара для наблюдения по месту жительства. И вот этим занимается врач-оториноларинголог. Теперь стало чуточку понятнее. Вопрос по поводу новых технологий вообще, способов диагностики, методов лечения за последнее время. Как это все поменялось? То есть, если взять, например, сколько у вас практика врачебная? Порядка 12-13 лет. 12 лет. Вот если взять последние 15 лет, как поменялись методики лечения, диагностики лор-заболеваний? Давайте начнем с детей. Если раньше был золотым стандартом диагностики аденоидных вегетаций, это рентген-снимок, либо задняя риноскопия, то сейчас золотым стандартом является эндоскопия носоглотки. Почему? Потому что, во-первых, при эндоскопии носоглотки мы видим все глазом. А при рентгеновском снимке на рентгеновской пленке могут быть наложения. Скуловая кость может наложиться, и информация будет ложноположительной. То есть мы можем пойти на операцию вслепую. Поэтому для всех нужна эндоскопия носоглотки. Также последние рекомендации, там у нас был пересмотр, ЭПОС 2021 года, говорит о том, что диагноз гайморит, грубо говоря, мы можем поставить без рентген-снимка, только на основании эндоскопии.
С появлением эндоскопии в нашей практике оториноларингология шагнула большим шагом вперед к малоинвазивной хирургии. То есть у нас хирургия стала гораздо щадящей, и мы добиваемся намного лучших эффектов. То есть, получается, вы стали гораздо больше услуг оказывать, и время реабилитации сократилось. Да. Важный вопрос, важный аспект – это время реабилитации после нынешних вмешательств. А сколько сейчас, например, время реабилитации пациента после операции? Ну вот сегодня я провел операцию, Да. С утра я провел операцию, сейчас я закончил операцию, и через 2 часа я уже отпустил пациента. Домой? Да, он своим ходом уходит домой. А на работу когда он, например, выйдет? После данной операции на работу он выйдет где-то через 7 дней. Когда мы снимем сплинты из носа, и когда будет полноценное носовое дыхание, мы его отпустим на работу. Это вы перегородку делали? Да, проводил септопластику. Угу. Еще одним носом стало... Еще одним свободно дышащим носом стало больше. Главное, чтобы он правильно пользовался. Следующий вопрос как раз-таки эндоскопической лор-хирургии. Что это вообще такое и почему вы ее называете именно, точнее, так, скажем так, эндоскопическая лор-хирургия и ее роль вот в этом прорыве в лор-хирургии? Самый большой плюс эндоскопической лор-хирургии – это малоинвазивность. Если раньше вскрывали гайморовые пазухи, делали разрез под губой, или там еще другие доступы, то сейчас все гайморотомии на современном этапе делаются через нос. В одной руке врач-хирург держит эндоскоп, другой рукой он манипулирует инструментами. И инструменты специально изогнутые, тонкие, и то есть мы 2 руками оперируем в носу. Подождите, раньше через губу так заходили? Да. То есть я просто видел, как у вас проходит операция. Угу. То есть вы, у вас сюда камера, то есть там все как полагается. Раньше делали разрез под губой и делали лунку. Это же больно, это же неудобно. Даже если под общим наркозом, все равно обзор при данном доступе был слабый. То есть угол обзора не хватал. А сейчас наша техника позволяет обозревать даже альвеолярную бухту, то есть дно гайморовой пазухи, через нос. Это круто. Я хотел задать вам этот вопрос чуть раньше, честно, и не записал его, просто ехал в машине, и когда на выпуск ехал, хотел спросить у вас. Вот вы когда в детстве мечтали, кем вы станете, вы вообще думали, что вы станете лор-хирургом? Нет, я никогда не думал, что стану лор-хирургом. Я как сейчас помню распределение свое на 6 курсе. После 6 курса мы приходим на кафедру, в деканат, и говорят, какую специальность ты хочешь. И буквально за час, за два мне один хороший мужчина, я не помню, я помню, что это был мужчина взрослый, но я не помню, кто это, сказал мне: Марат, возьми лор-специальность, не пожалеешь. А я всю жизнь хотел быть общим хирургом. Я до сих пор, сколько лет я работаю, я ни на один день я не задумывался, что я пожалел о том, что я выбрал эту специальность. Я прихожу на работу с удовольствием. Как бы это ни звучало, но мне нравится копаться в носу, ковыряться в носу, паукать, быть в соплях. Единственный человек, который ковыряется в носу и получает за эти деньги. Да. Но на самом деле очень интересно, что вы даже не помните, как выглядит этот человек, который, Нет, по я сути, помню изменил. Да, я помню это, что был это мужчина, это был взрослый мужчина, то есть с солидным жизненным стажем, но я не помню, кто это. Чтобы просто подойти, пожать руку и сказать спасибо. А вы учились в Махачкале? Нет, я заканчивал Ростовский государственный медицинский университет, да. Просто вы очень много принимаете в Махачкале. Я думал, что вы тут просто я тянете. родом оттуда, и поэтому я периодически приезжаю, оперирую там тоже. Да, я просто знаю, что вы очень популярный хирург не только здесь, но и там. Спасибо. Давайте с вами более подробно сейчас постараемся пройтись по каждому вопросу. Насколько это позволяет, конечно, время нашего выпуска. Первый вопрос у меня будет касаемо аденотомии. Что это такое, когда нужно делать? Аденотомия, в переводе с латинского, это удаление глоточной миндалины. Отличие аденотомии от тонзиллэктомии в том, что при тонзиллэктомии удаляется полностью миндалина, и она уже не вырастает. А при аденотомии удаляется только гипертрофированная часть глоточной миндалины. Какие показания к удалению аденоидов? Первое – это затрудненное носовое дыхание, стойкое затрудненное носовое дыхание у ребенка, частые отиты, частые гаймориты, частые даже бронхиты.
у педиатров. Педиатры иногда направляют к нам с частыми бронхитами. Мы удаляем аденоиды, и бронхиты проходят. Потом изменение прикуса. Очень много мы работаем с ортодонтами. К нам направляют врачи-ортодонты. При планировании ортодонтического лечения у ребенка даже в стандартах есть такой пункт, это консультация оториноларинголога. Потому что при недостаточности носового дыхания ребенок открывает рот. При стойком ротовом дыхании появляется скучность зубов. И даже если в таком состоянии ортодонт начнет ортодонтическое лечение, не устранив причину открытого рта, это лечение затянется. То есть он будет долго лечиться на аппаратах. Потом, что можно еще отнести к показаниям? Это синдром обструктивного апноэ сна, то есть храп во время сна у ребенка. Это именно у детей? Да. Потом поговорим про взрослых. Это у детей. Что касается взрослых, есть такое, даже в учебниках писали, что глоточная миндальная растет до 12-14 лет. После этого возраста происходит редукция этой аденоидной ткани. То есть дети должны перерасти, но это работает не всегда. У меня было 3-4 случая, когда я оперировал пациентов в 30, в 35 и в 40 лет. И у всех этих людей были аденоиды, и они им мешали. Не каждая третья степень аденоидных вегетаций требует операций. Нужно смотреть в комплексе, мешают ли эти аденоиды. Можно оперировать вторую степень, можно оперировать и первую степень. Но первая степень, если она мешает. То есть нужно лечить самого ребенка, но не болезнь. То есть мой следующий вопрос по поводу показаний, что будет, если без показаний удалить, я так понимаю, этим врачи просто не занимаются, да? Не, некоторые занимаются. Если удалить без показаний аденоиды, что изменится? Ровным счетом ничего. Как жил ребенок прекрасно, так он и будет жить прекрасно. А зачем? Если он перерастет? Здесь, может быть, алчность доктора сыграет такую шутку. Научно доказано, что если удалить аденоиды, никак не изменится иммунная функция глоточно-миндальной. У нас есть 4 группы миндалин, которые при удалении одной группы, это глоточно-миндальные, 3 остальные группы миндалин берут на себя иммунную функцию. Распределяют нагрузку. Да, распределяют нагрузку. И поэтому удаление аденоидной глоточно-миндалины не несет негативной функции на иммунитет. Наоборот, даже восстановленное носовое дыхание дает больше профита, скажем так, в качестве жизни ребенка. У меня в голове сразу вспомнился вопрос. Один вопрос врачу, на который все врачи отвечают по-разному. Где находится иммунитет? Да интересно ваше мнение выслушать врача. Как, по вашему мнению, где находится иммунитет? Я считаю, что в отношении наших органов, нашего этажа, самый мощный иммунный орган у нас это небные миндалины. В простонародье гланды. И они берут очень много нагрузки на свою долю. Потом идут аденоиды глоточно-миндалины, потом трубные валики и корень языка, язычная миндалина. Это так, по степени убывания иммунной нагрузки. Это вот касаемо вашего. Так что просто многие вообще не задумываются о том, что такое иммунитет и роль. Нет, лимфоидная ткань есть по всему организму. Там просто так у нас ничего не вырастает. Про это мы еще чуть позже отдельно поговорим, кстати, про то, что там не вырастает и как это сохранить. Да. Вопрос у меня про септопластику. Вы сегодня делали операцию септопластику. Все верно. Взрослая детская септопластика. Чем отличается? Зачем ее вообще делают? И главный у меня вопрос лично. Что будет, если у вас устойчивое затруднение носового дыхания? Какие последствия в общем для организма от этого? Поговорим о детской и взрослой септопластике. Раньше было поверье, что детей оперировать нельзя. То есть операцию септопластику нужно проводить строго после 16-18 лет. Сейчас это все разрушено. Сейчас мой самый маленький был пациент, ему было 5 лет на тот момент, когда я его оперировал. Он был спортсмен, он занимался вольной борьбой. Я на повторном осмотре через месяц или через 2 мы с ним встретились. Я говорю, как дела? У него идеальное носовое дыхание, у него есть достижения в спорте, то есть отец ребенка был доволен, и сам ребенок.
Что еще? А зачем тогда делать вообще операцию по выравниванию перегородки, если носовое дыхание нормальное у ребенка? Нет, без причин септопластику никто не будет проводить. Септопластику у детей проводится только по строгим показаниям. Грубо говоря, если одна половина носа не дышит, одна половина носа не дышит. Если одна половина носа не дышит, то, соответственно, эта сторона будет хуже развиваться. Это касаемо детей. Будет хуже развиваться, отсюда и частые гаймориты, и частые головные боли, и все из этого вытекающее. А доступ кислорода как-то это влияет на мозговую активность? Конечно. Будет стойкая гипоксия, хроническая гипоксия мозга, то есть головной мозг не будет адекватно получать кислород. В этот момент ребенок открывает рот, а ротовое дыхание не физиологичное для ребенка. То есть ребенок не должен дышать ртом, он должен дышать носом. А взрослые? Взрослых тоже это касается. Взрослые, у всех людей должно быть носовое дыхание. Как мешает искривленная перегородка взрослым? Первое – это затрудненное носовое дыхание, потом это частые гаймориты, частые обострения гайморитов. И это может быть храп. Что такое храп? Храп – это форсированное прохождение воздуха через воздухоносные пути. Причин храпа очень много, поэтому мы тесно работаем с сомнологами, и когда приходит пациент, говорит, у меня храп, я отправляю к сомнологу. Если он говорит, что, Марат Русланович, работаете вы, тогда я вступаю в работу. А можно чуть-чуть заострить на этом внимание, потому что я как-то пришел к врачу и сказал, что у меня храп. Мне сказали, ничего страшного, мы тебе сейчас операцию сделаем, и все окей. Чуть позже, буквально, я с вами, кстати, по-моему, общался тоже и сомнологом на этот счет, и мне сказали, что не надо сразу вообще идти на операцию, что нужно именно к врачу переходить и узнавать причину. Вы диагностируете это как-то? То есть пришел пациент, у меня храп, вы ему какой-то комплекс делаете, потом к сомнологу, он делает комплекс или как? Приход ко мне пациент с храпом. Я обязательно провожу эндоскопический осмотр. На что мы обращаем внимание? Даже если у взрослого это искривлена ли перегородка, присутствуют ли аденоиды, потом степень увеличения небных миндалин и степень увеличения небного язычка. Даже если будут изменения в этих органах, на этих этапах, я все равно направляю к сомнологу. Я пишу свое заключение, она видит, что есть изменения в органах, но все равно я отправляю к сомнологу. То есть резать не торопитесь? Нет, не сразу оперирую. Потому что, может быть, пациент тучный, придет ко мне со всеми этими жалобами, ему достаточно похудеть на 10-15 килограмм, и храп пройдет. То есть, может быть и другая сторона медали. То есть мы прооперируем тучного человека, восстановим носовое дыхание, удалим миндалины, подрежем небный язычок, и все равно храп будет сохраняться, чтобы потом не возникали вопросы к нам, как к врачам, почему мы провели операцию, а храп сохраняется. Для этого мы направляем к сомнологу, потому что сомнолог, у него более обширнее диагностика. То есть там либо это полисомнография, либо это кардиореспираторный мониторинг. То есть они уже сами определяют. Понял. А вы замечаете вообще в последнее время, что растет спрос на эту услугу? Как-то для себя есть ощущение? На какую именно? На септопластику. На септопластику чаще начали обращаться дети. Потому что сейчас они смотрят в интернет и смотрят, что уже септопластику можно проводить за 12-13 лет. Чаще встречаются такие детки, которые родители говорят, мы узнали, теперь мы пришли к вам узнать ваше мнение. Я говорю, да, можно оперировать. Или там, допустим, если есть небольшая деформация носа, но ребенок компенсирован, то я говорю, ждем, пока она начнет мешать основательно. Что касается взрослых, то, скажу так, я говорю пациентам так. И смотрите, на эндоскопию, показываю эндоскопию, это искривленная перегородка носа. Потом спрашиваю, вас беспокоит носовое дыхание? Если говорят да, я говорю, тогда мы оперируем вас. Если говорят нет, я говорю, живите с кривой перегородкой, знайте, что она у вас искривленная, и все. То есть, по сути, если разобраться, то, резюмировать точнее, детей стало больше оперироваться, потому что просто узнали, что это можно делать, а взрослые, потому что могут себе это позволить, условно говоря. То есть просто сделать и все. И жить комфортно. Да. Эта операция очень облегчает качество жизни.
по себе знаю, я оперировался, мне проводили септопластику, мне проводил мой друг. Я только сам себе. Правда, это было под местной анестезией, никому не пожелаю, поэтому я оперирую только под наркозом. Под местной анестезией я никого не беру. Почему вы так? Потому что очень специфические ощущения. Это было не больно, но были свои... Причины, почему вы так делали, да? Скажем так. А что касаемо вообще изменений на лице, так скажем, влияет как-то вообще это после того, как ты сделал там операцию по септопластике? Меняется ли вообще внешность? Ну, опять-таки, начнем с детей. Если у ребенка вследствие травмы, какой-то грубой травмы, искривлена, скажем так, передняя часть, каудальный отдел перегородки, в косяк врезался, например, да, упал на бок, то после операции кончик носа восстанавливается. Это раз. Если касаемо взрослых, бывает такая патология, как подвывих хряща. То есть, грубо говоря, мы поднимаем нос вверх и видим, что перегородка искривлена. То есть, поработав на переднем конце, на кончике носа в момент септопластики с элементами ринопластики, то есть это не классическая ринопластика, то есть в момент септопластики мы применяем специальную технику ринопластики для того, чтобы восстановить кончик носа. И кончик носа становится ровным. Бывают случаи, когда делают чрезмерно избыточную септопластику, то есть забирают слишком много хряща, и в этом случае бывает седловидная деформация, то есть, грубо говоря, нос проседает. Либо бывает такая седловидная деформация. Либо опускается кончик носа при чрезмерном избыточном заборе хряща в передних отделах. Я стараюсь укреплять всегда переднее отдело кончика носа, чтобы не было этого опущения кончика носа. То есть получается, что если хирург не знает эти нюансы, то он может изменить не в лучшую сторону ваш внешний. Да. Вот это очень важно. Поэтому из этих целей, из этих соображений мы постоянно ездим, учимся. Наши коллеги, с кем я работаю, мы постоянно учимся, обучаемся. Тут бываем то в Питере, то в Москве на семинарах. Кстати говоря, у Марата Руслановича очень интересные социальные сети. Кто хочет посмотреть, найдите его. Гасанов Марат Русланович во всех инстаграмах. Доктор Гасанов. Доктор Гасанов. Как вы там подписаны? Доктор Гасанов. Доктор Гасанов. Мы по возможности название ника тут вставим как раз, чтобы можно было посмотреть и следить вообще, как это все развивается. Как профессионально ковыряться в носу. Да. Но я, насколько знаю, у вас там особо жести какой-то там нет. У вас все довольно прилично, все кинематографично. Можно и деткам показать, да. Следующий вопрос. Гайморотомия. Можно ли вообще сделать самому? И если нет... Самому это сам себе пациент когда делает? Да. Можно ли так сделать? Может, наверное, в результате травмы какой-нибудь. То есть травматическое повреждение передней стенки гайморовой пазухи, вот тебе и гайморотомия. А в целом-то что это такое? Гайморотомия – это операция на верхнечелюстной пазухе, то есть, операция на верхнечелюстной пазухе, то есть мы делаем доступ в гайморовую пазуху, чтобы удалить оттуда патологический эксудат. Либо это корень зуба, либо это какой-то стоматологический материал, либо это частые хронические гаймориты вследствие дополнительного соучствия гайморовой пазухи. Сейчас я начал больше специализироваться на работе с ороврач-стоматолог. И часто ко мне направляются стоматологи, мы даже оперируем со стоматологами вместе. Читаем иногда семинары для стоматологов. Иногда с двух сторон. Вот недавно мы с коллегой оперировали... Одновременно. Мы стояли в операционной, то есть вначале сделал он свою работу, удалил зуб, зашел оронтальное сообщение. Затем я зашел через нос, сделал сообщение с полостью носа, потому что сообщения из пазухи не было. Это делается для того, чтобы стоматологическое лечение было эффективным. Если пазуха не дышит, то как бы мы ни ушивали оронтальное сообщение, как бы мы ни имплантировались, эта пазуха может нагнаиваться. Не всегда, но очень большой процент. Но для меня это новый мир, как бы, в плане того, что... Я бы просто даже посмотрел на это, как это происходит. Приходите к нам в операционную, посмотрим, покажем.
Если вы хотите увидеть это вживую, ребята, напишите в комментариях, что вы хотите посмотреть, как это происходит. С комментариями можно же мне зайти в Да, операционную. можно, Прям зайдем. и вы Конечно. будете рассказывать, прям, что Буду происходит. рассказывать, буду показывать. Так что ваши лайки и комментарии, в принципе, порождают новые выпуски. Ребята, пишите в комментариях. Стимулируют нас, дают нам силы, чтобы продолжать работать. Следующий вопрос. Это, наверное, всем женам больше интересно, либо мужчинам, которым жалко жен своих. Вазотомия. Не вазоктомия. Вазотомия. Она спасет уши жен или нет? Однозначно. Она спасет уши жен, она улучшит качество жизни самого пациента. Что такое вазотомия? Вазотомия – это операция, направленная на нижние носовые раковины. Нижние носовые раковины в силу своих особенностей, они иногда претерпевают стойкую гипертрофию. То есть они увеличились, а сократиться назад не могут. Это может быть вследствие стресса, это может быть вследствие, с возрастом у пожилых людей тоже может быть вазомоторный ринит. Это может быть у беременных вследствие повышенной продукции прогестерона, расслабляются сосуды и носовые раковины отекают. Беременных мы, конечно, не оперируем. И еще частая проблема в условиях нынешней повышенной урбанизации – это то, что пациенты подсаживаются на сосудосуживающие капли, то есть капли для облегчения носового дыхания. Во всех рекомендациях, во всех аннотациях написано не больше 7-10 дней. Когда пациент переходит этот порог, у нас нижняя носовая раковина, и организм думает, зачем мне выделять адреналин для того, чтобы сокращать нижнюю носовую раковину. Раз я получаю его снаружи и ждет очередного пшика. Было несколько случаев, буквально за последний год я 2-3 пациентов прооперировал. У одной женщины был стаж 15 лет нафтизина, у другой, чуть поменьше, у 2 других был чуть поменьше, по 10 лет. Сейчас я периодически встречаюсь с ними на повторных приемах, по другим жалобам. Я говорю, как носовое дыхание? Они с улыбкой на лице вспоминают, как они бросили все капли. Я на Снупе видел людей, которые сидят постоянно, и такие говорят, я, говорит, детский беру, говорят, я постепенно слажу. А еще самое крутое, это я постоянно меняю капли. Там меняю название капель, но не меняется действующее вещество. Поэтому смысла от этой смены капель нет. До выпуска без камеры вы рассказывали, что раньше применялось запрещенное белое вещество вместо капель. То есть серьезно? Да, раньше бывают у нас такие манипуляции, которые требуют аномизации слизистой оболочки носа. Чтобы носовая раковина сократилась, чтобы увеличился обзор, чтобы мы просто увидели структуры, которые находятся в глубине. И если сейчас мы пользуем нафтизин или адреналин для сокращения объема нижних носовых раковин и самой слизистой, раньше пользовался кокаином. И бывали такие случаи, что даже сейчас встречаются пациенты, у которых такая красивая перфорация, круглая перфорация, и начинаешь заходить издалека, начинаешь задавать наводящие вопросы, не употребляете ли вы что-то, либо как-то завуалированно заходишь к этому. Конечно, не все говорят, не все соглашаются о том, что может даже дойти до возмущения, что вы мне говорите. Грешок, что есть. Да. У детей перфорация перегородки носа бывает зачастую, либо ребенок часто ковыряется в носу, что бывает. Протыкает. Часто ковыряется в носу, травмируется слизистая не питает хрящ, и возникает перфорация. Либо это инородные тела. Очень частые перфорации после агрессивных инородных тел. К агрессивным инородным телам мы относим батарейки. Маленькие батарейки, которые в маленьких игрушках находятся, за счет того, что там содержится щелочь, они просто практически моментально разъедают перегородку. И таких детей, таких пациентов с перфорацией перегородки носа, основная жалоба – это свистящее дыхание. То есть пациент хотел сказать про свистящее дыхание. Пациент сидит, и у него такой свист характерный. Ага. Стоит ему закрыть одну половину носа, этот свист пропадает.
То есть сейчас, на самом деле, если у кого-то рядом сидит свистящий коллега по работе, к нему могут возникнуть вопросы. И еще дополню про современные технологии. Если 10 лет назад не думали, не знали, что перфорации можно закрывать, то сейчас на современном этапе эти перфорации настолько быстро закрываются, то есть за час справляются при помощи эндоскопа. То есть Зашиваются? Да, закрывается двухслойная перфорация с той и с другой стороны, и очень хороший результат. Да, и как склеиваются, получается. Да. Типа как шины ремонтируют, так же сделал, да, готово. Только своими лесками слизистой. Блин, круто. Я так понимаю, что раньше вообще самые счастливые люди были с глаукомой, и те, кому нужно сузить, получается, в пазухах сосуды, получается, им вообще все было доступно. Глаукому уже лечили раньше травкой. Согласен, и Паркинсон лечит тоже травкой. Раньше, когда это было в свободном доступе, применяли. После употребления этих препаратов, конечно, бывает стойкое раздражение слизистой, и постоянно хочется почесать, потеребить. Это все равно, что перец попал в нос, то же самое испытывает и тот человек. Только радости больше. Да, улыбка на лице. Вопрос у меня следующий про гланды. Все, наверное, знают о том, что если там часто болеешь ангиной, удаляешь гланды, и все хорошо. Так ли это на самом деле? Какая у них функция вообще, и когда нужно удалять? Вообще гланды, как я сказал ранее, это очень весомый иммунный орган. То есть, я так считаю, что 40% иммунитета в полости глотки и носа достается именно гландам, небно-миндалинным. Они как барьер, получается. Да, барьер. То есть при вдыхании воздуха они вырабатывают Т и Б лимфоциты, и эти Т и Б лимфоциты борются с вирусной нагрузкой. А если они такие полезные, что их удалять тогда? Есть очень много противоречий в удалении, удалять или не удалять гланды. Раньше были одни рекомендации, сейчас были другие рекомендации. Был на последнем мастер-классе, и там чуть ли не около 15 рекомендаций, 15 показаний выделили для удаления. Раньше считалось, что один паратонзиллярный абсцесс и нужно удалять миндалин. Сейчас один паратонзиллярный абсцесс – это в районе... есть люди, которых перенесли абсцесс, и в последующем они не встречаются. Каким показаниям придерживаюсь я? Частые ангины более 3-4 раз в год. Именно ангины, подтвержденные стрептотестом, подтвержденные врачом. То есть это должна быть ангина. Не каждая боль в горле ангина, не каждый налет на миндалинах – это ангина. То есть при ангине должен именно врач подтвердить. Это наличие 2 и более паратонзиллярных абсцессов. Тоже в этом случае удаляем миндалин. Наличие ревматологических проблем, то есть поражаются органы-мишени. Это почки, сердце и крупные суставы. Если какие-то есть проблемы, то мы опять-таки отправляем к ревматологам, и ревматологи решают, нужно ли удалять миндалины или нет. Раньше сдавали анализы антистрептолизму, ЦРБ, ревматоидный фактор, сейчас отошли от этого. Иногда даже рассматривается желание пациентов удалить миндалины тоже как показание к удалению. Но мы отговариваем от этого, всячески стараемся, но если пациент настаивает, подписывает все согласительные документы, то тогда удаляем. Зачем человеку может понадобиться удалять миндалины? И просто ему надоело то, что образуются газозные пробки. Пробки в миндалинах, грубо говоря. Их периодически нужно промывать. Мы советуем проводить профилактические курсы лечения, промывать эти миндалины. Но иногда эти пробки приводят к неприятному запаху изо рта. Галитоз. Так называемый галитоз. Галитоз тоже показание к удалению. Кстати, про галитоз у нас отдельный выпуск есть, можете посмотреть. Как и про сомнологию, в принципе, у нас есть небольшой видеоролик, как раз-таки посвященный это отдельно. Это темы, которые перекликаются. Смежные специальности. Да, поэтому, ребята, переходите, смотрите, там много полезного для вас. Марат Русланович, скажите, пожалуйста, одно из самых популярных последствий ковида является потеря обоняния. К вам приходят с такими проблемами? В момент эпидемии и там ближайшие несколько месяцев после эпидемии было очень много таких пациентов. И с такими пациентами очень трудно морально разговаривать, потому что
эта анасмия, она не поддается такому лечению, что назначил ряд препаратов, все, вылечился. У некоторых и полгода бывает, у некоторых и год, у некоторых может сохраниться на всю жизнь. Анасмия при ковиде бывает на уровне проведения по нерву. То есть нервный импульс не проводится, не доходит до обонятельного центра. Отсюда Да. сюда просто Да. не доходит, Мгм. теряется сигнал. Анасмия бывает при ОРЗ тоже, когда в носу возникает отек, и обонятельная волна не поднимается до обонятельного центра, который находится в крыше полости носа. То есть, когда спадает отек, обоняние восстанавливается. А при ковиде нарушается нервное проведение этого импульса. Один из наиболее изученных, достоверных, но не всегда помогающих методов – это обонятельный тренинг. Мне советовали, да, берешь какие-то 5 пузырьков, там разные запахи, да? 4 или 5 пузырьков, туда кладем, надо подписать, что, допустим, мы кладем ватный диск, капаем эфирное масло лимона, закрываем, подписываем. Потом, также несколько пузырьков, там чайное дерево, роза, и можно тминное масло, какие-то масло эвкалипта, какие-то ярко пахучие вещества. Гвоздика, по-моему. Гвоздику можно. То есть мы открываем, подносим, нюхаем в течение 10-20 секунд, потом смотрим на название и в голове представляем. То есть мы программируем мозг заново воспринимать эти вкусы, эти запахи. Тренируем обоняние. Да, не всем помогает. Можете выделить топ-5 страхов ваших пациентов перед операцией? Перед операцией. А будет ли больно? Первое. Ага. Будет ли больно? На этот вопрос у нас отвечает анестезиолог. Потом, насколько будет быстрая реабилитация? Угу. На этот вопрос отвечаю я, и к нам на помощь приходят новые технологии в урохирургии, это эндоскопия и малоинвазивная хирургия. Потом еще один страх, опять-таки к анестезиологу. А не проснусь ли я во время операции? У нас работает очень крутой анестезиолог, мы с ним очень давно и тесно сотрудничаем. И наши наркозы протекают на ура. То есть после операции дети ничего не помнят, и взрослые отходят, просто просыпаются, как будто просто поспали. Что еще из страхов? Основное ключевое это есть. Да, не вернется заболевание или обратно. Понятное дело, гланды там заново не вырастут. Да, не вырастут ли аденоиды. Аденоиды могут, да? Было тоже исследование, наше российское исследование, потому что там провели около 2000 операций и сравнивали с процентом рецидивов. Посчитали статистику, 1%, то есть из 1000 людей, из 100 людей, из 100 детей у одного может вырасти. И то может вырасти, для этого должна быть определенная соматическая патология. То есть наличие там каких-то вирусов, наличие каких-то системных заболеваний. То есть не у каждого вырастает. Вы говорили мне про наркоз, что пациент вроде как просто просыпается, и все готово. Я был как-то под наркозом, я просыпался, это было ужасное ощущение, ужасное, как это в народе называется, отходняк. У вас такого нет? Нет, у нас... В чем это препарат такой лучше? Да, действие препарата, но опять-таки это вопросы к анестезиологу. У нас после наших наркозов все просыпаются прям благодаря анестезиологу. Отдохнувшие, выспавшиеся. Вот так вот. Единственный дискомфорт в отношении постнаркозного состояния – это у людей после септопластики отсутствует носовое дыхание за счет наличия тампона в носу. Это бывает, первый день бывает тяжелый за счет того, что человек дышит через рот всю ночь, сохнет рот и все такое. Зато потом на следующий день мы вытаскиваем тампон, и все будет хорошо. Класс. У нас есть любимая рубрика для наших врачей. Рубрика «Вопросы от подписчиков». Готовы? Готов. Что бесит в профессии? Бесит в профессии, когда ты говоришь пациенту одно, ты предлагаешь ему схему лечения, а он говорит: нет, вот мне сосед сказал так, мне кто-то сказал так, я в интернете прочитал так. И хочется под таких пациентов просто ничего не брать с него, сказать: иди к соседу отправить лечиться. Иди к другому доктору. С таким пациентом очень трудно бывает. Некоторые не любят антибиотики, некоторые не любят противовирусные препараты.
И те схемы лечения, которые ты им подбираешь, они просто отказываются от них. Очень бесит, когда приходят на повторный осмотр пациенты и говорят, ну вот мы посчитали, это не нужно, посчитали, что это гормональный препарат, и он нам не нужен, и основная надежда была на этот гормональный препарат. И просто эффект от лечения ноль. Таких пациентов тоже начинаешь ругать. То есть бесит, когда не слушают тебя пациенты. Отлично. Вопрос следующий. Что делать, если в одно ухо влетело, а из другого не вылетело? Ну, либо заткнуть одно ухо, либо между Чтобы ничего не вылетало. поставить перегородку, либо слушать внимательней. Просто заткнуть ухо, причем в которое влетает. Правильно? Да-да-да, что на вылете. Сколько зарабатываешь? 150 делаешь в месяц? Ну, дело. Предел не скажу. Просто какой вопрос, такой ответ. Если круглый год ходить в шапке, то можно ли никогда не заболеть? Если круглый год? Да. Если круглый год ходить в шапке, можно заработать в чем? Да, то есть заболеешь все равно чем-нибудь. Да, чем-нибудь. Нет, это зимой надо одевать шапку для того, чтобы не переохлаждаться. На фоне переохлаждения снижается иммунитет, и мы подвержены большему внедрению вирусов. То есть мы начинаем простывать, начинается ОРЗ, может быть, у людей хроников обостряются гаймориты, то есть вылезают все болячки. Поэтому в зимнее время мужчинам этой шапки, женщинам шапки, либо там какие-нибудь шарфы, платки и все такое. Но летом шапку не надо одевать. Да, если очень хочется. Если очень хочется, можно короткую. Заключительный вопрос. Как выбрать вообще себе лор-врача? Как понять, что можно доверять профессионалу этому? Сейчас в условиях нынешней медийности, то есть можно зайти в Инстаграм, можно зайти на сайты, где пишут отзывы про докторов, и посмотреть, почитать. В Инстаграме очень, тем более те люди, которые ведут и смешивают личный блог и медицинский блог, они выставляют себя, смотрят. Вы можете посмотреть, как они ведут быт, как они разговаривают с семьей, как проводят время. И если вам нравится этот врач, тогда приходите к нему. Ну, в конце концов, комментарии там не закрыты должны быть. Тогда явно видно, что все хорошо у человека, правильно? Плюс есть такая в народе цыганская почта. Вот я обратился у этого доктора, и там знакомые посоветовали. Очень много приходит пациентов так. Дорогие зрители, если у вас отключена подписка на цыганскую почту, то всегда можете зайти к нам на канал, посмотреть ролики с нашими любимыми, уважаемыми специалистами. Кстати говоря, по поводу брекет-систем, лечения на элайнерах, брекетах, у нас есть отдельный выпуск по лечению с нашим сомнологом. Также есть выпуск, поэтому переходите, не стесняйтесь, самообразовывайтесь, но все же лечиться приходите к профессионалам. Мурат Русланович, спасибо большое, что выделили для нас время. Я знаю, что вам сложно в вашем графике, и у вас сложно поймать, так скажем, между городами, между операциями. Спасибо вам большое. Надеюсь, что этот выпуск был полезен нашим дорогим зрителям. Ребят, не забывайте поставить лайк. Не забывайте написать комментарий. Смотрите нас в соцсетях. Везде. Везде. Да, везде. Это дает нам силы снимать более новые, полезные. Мы стараемся в первую очередь для вас. Да. Спасибо вам большое. Все, пока.